Что там мне подсказывает? Тебя там ждет большой сюрприз! Неужели так страшно, что ты прибежал сохраняться? Чем дольше ты тут стоишь, тем меньше шансов меня догнать! Чем дольше ты тут стоишь, тем меньше шансов меня догнать, так что не трать драгоценное время! Тратишь свое драгоценное время на всякую ерунду! Oh!
Ты такой сильный и смелый! Для чего тебе сохраняться? Ведь герои умирают лишь раз! Чем дольше ты тут стоишь, тем меньше шансов меня догнать. Так что не трать драгоценное время. Такой сильный и смелый! Для чего тебе сохраняться? Чем дольше ты тут стоишь, тем меньше шансов меня догнать! Не верь своим глазам! Здесь все не так, как кажется! Не верь своим... Не верь своим...
Чем дольше ты тут стоишь, тем меньше шансов меня догнать! Лишь раз. Что-то жуткое поселилось в этом месте. Чем дольше ты тут стоишь, тем меньше шансов меня догнать. Так что не трать драгоценное время. О, чую я, все это не к добру.
Тебе удалось собрать все кристаллы. Ты одолел всех хранителей этих магических предметов, отчего кристаллы приобрели невиданную силу. Теперь поставь кристаллы на алтарь, дабы предначертанное свершилось. Расползается внутри тебя и проникает в самое сердце. О да, этот запах, запах страха, как он сладок. Я слышу, как часто бьется твое сердце. Я чувствую леденящий ужас. Он поглощает тебя изнутри. Сковывает. Ты ничего не сможешь сделать. Я с твоей помощью выпустил тьму. Тьма вырвалась наружу. Она на воле. Все благодаря тебе. Ведь в отряхлевшем, немощном теле я был скован. Я не мог ничего. Но теперь, как было просто принять твои мысли своими сладкими речами. Ты собственными руками собрал все кристаллы и уничтожил их хранителей, положив магические камни на алтарь. Ты распахнул врата ада на земле. Теперь остается только смотреть, как мир поглощает тьма. Чувствуешь, как тьма уже подкрадывается к тебе. Совсем скоро земля разверзнется, и полчища жутких тварей вырвутся на свободу. И это только начало. А ты мне больше не нужен. Ты уже выполнил свое предназначение. Поэтому получи награду. По сравнению с моей силой! Тьма вырвалась наружу. Она на воле!